Мы готовимся выступать от сборной Крыма, хотим победить. Молодежь, когда объединяется, знакомится с разных городов, включают друг друга в гости, отдыхают. Это здорово. Привет, я приехала с Бахчисарая. Объединяет всех детей и желаем удачи, чтобы все выиграли наши крымчане. Мы из Коктебеля приехали поддержать сборную Крыма. Готов заниматься круглыми сутками, лишь бы Крым победил. Сборные из разных городов Крыма они в любом случае сильные. Они хотят победы. И они преодолевают дистанции, преодолевают трудности. И это уже о многом говорит. Мы ехали два с половиной часа, мы очень устали, хотим спать. И мы готовы каждый день ездить в Севастополь, чтобы участвовать. Нам очень понравилась хореография, намного сильнее, чем в прошлый раз. Положительные эмоции, позитив и энергетика заряжают нас с каждой минутой. Ехал три часа. И хочу доказать, что. Борне Крима саме луше. Місія збірної Криму у другому сезоні шоу придбання тролейбусу для найдовшого в Європі тролейбусного маршруту Сімферополь Явта. Зовні тролейбус буде брендований логотипом майданцу, а всередині прикрашений світлинами усіх танцівників збірної Криму. Він має стати символом єднання усіх кримчан та згадкою про перемогу. Знайте, це просто э, бомба. Я вважаю, що це очень шикарна ідея. Вам нравится? замічательна ідея. Мені очень нравится. Незважаючи на образ сором'язливого красунчика, насправді Олексій Калачов дуже амбіційна людина. І це добре знає Олександр Євмішкін, хореограф Харкова у першому сезоні шоу. Калачев это мой, на самом деле, практически ученик. В первом сезоне я себе видел именно его своим ассистентом. К сожалению, а может быть и к счастью, этого не произошло. Я его очень хорошо знаю, просто это человек, который уже очень давно не хореограф. Почему не стал ассистентом? Леша считал, что он уже готов быть единственным, что он уже может взять на себя бремя лидерства. Вот. Я с этим был не согласен категорически. Одна из тех ситуаций, когда амбиции, амбиции еще раз амбиции. Мы с ним очень близкие друзья одно время были. Ну, а потом из-за работы там наши взгляды разошлись. Поссорились, не поссорились. Такова жизнь. Уже, ну, как, уже хватит. Леша взял на себя э, бремя лидерства. Вот. Он должен это доказать просто. Если он это докажет, он покажет результат. То в такому случае я перший подойду к нього і скажу Леш, ну що ж, молодець. Якщо же он не справится, то тут уже вопросы більше к нему. Тепер Олексій Калашов має довести, що він успішний самостійний хореограф не лише журі та глядачам, а й своєму колишньому другу.